премного вам благодарен за невероятный вечер. Музыка, драма, тошнилки. А на подносе между тем осталось всего одно суфле. Джастин, ты напомнил нам, что внешность имеет значение. И огромное. Хезер, а ты полна сюрпризов. Но чтение чужого дневника вслух на весь мир — это уже слишком. Кроме шуток, это ни в какие ворота. О, да ладно! Давай скорее сюда мое суфле. Джастин, лично я считаю, что это неправильно. Но сегодня красоты явно недостаточно. Последнее суфле достается... Хезер. А тебе пора на катер неудачников, братан. До встречи, брат!